Главный танк будивельника. Ну, наверное, надо начинать с самого начала. Первые две четверти полностью доминировали и, и защиты, и нападения играли агрессивно, играли качественно, играли зрелищно. Потом оказывается, что мы умеем играть совсем по-другому. Третья, четвертый четверть четверт играл другой будивельник. Другие игроки. Ирклейки, которые как дети обижаются, что им отбирают конфетку, начинают искать оправдания, делают глупые действия нападения, поспешные действия, и немедленно это получили назад в виде очков из-под кольца. Гаверла очень хорошо, очень индивидуально сильна и очень быстрая команда, если им дать разбежаться и играть так называемые... Эрлай Пиксину, ранние нападения, они очень себя хорошо чувствуют. И мы взяли эту такую беготню, их в каком-то смысле где-то подались, где-то расслабились, и, и игра, сам сами видели, шла как шла. Тут нечего говорить о каких-то там технических, технических нюансах, да? у нас э, просто здесь самоуважение. Да? Мне моментами кажется, что мы очень высокого уровень команды. Моментами кажется, что мы высокого уровня, а, хорошего уровня команды, а моментами кажется, что мы детская команда. Таня Дайневс. Возможно, все это случилось потому, что команда держала в голове матч в среду. Извините, не знаю, знаю. Я знаю, еще добавить от себя чуть-чуть. Я знаю, что это очень как это... Успокаивает игроков, если ты полностью контролируешь ход игры. Какие-то две четверти, там уже после четверти уже 20 очков. И, ну, я знаю, но все равно должны заставить себя э, играть, ну, хоть следующие пять минут прогрессивно, И потом уже соперник сам ля ляжет. Да, и может быть держали у меня эту игру, может быть не хотели выкладываться, может быть, не знаю. что. Я знаю, что баны точно нам, если мы расслабимся, мы будем контролировать игру если мы расслабимся, они нас накажут сразу. Они нам, скажем так, не простят эти наши такие же самые действия, глупые действия нападения. Мы не то же самое. Там все-таки эта команда выше уровня, чем говорят.